Когда-то у меня был самый обычный садовый участок. И вокруг меня окружали такие же точно обычные садовые участки, как принято у нас в Украине. Здесь же, в Германии, сейчас я живу совершенно в других условиях. Это лес. Расчистили часть этого леса, сделали такую своеобразную опушку, поставили дом, а на этой опушке высадили какие-то растения, назовем их так, культурные, плодово-ягодные и декоративные. И вот я наблюдаю уже 3 года, как живет вот этот вот сад, окруженный лесом. И хочу сегодня этими наблюдениями поделиться с вами. Здесь, в Германии, это принято. Не распахивается каждый метр, не засаживается каждый метр квадратный земли какими-то полезными культурами. Нет, леса здесь остается очень много. Давайте сегодня посмотрим, как это меняет очень сильно отношение к самому садоводству. У нас ведь обычно как принято? Один участок жмется к другому, разделенные лишь какими-то сетчатыми заборами. Здесь этот забор тоже есть, у меня за спиной. Он огораживает участок, огораживает его, скажем так, культурную часть от настоящего леса. Там действительно настоящий лес, который живет своей жизнью. Здесь участки не жмутся друг к другу. Здесь они разделены большими кусками леса, полями, какими-то группами деревьев. И мне кажется, что вот это как раз и есть основная причина, почему здесь, на этих участках, не очень сильно распространяются какие-то вредители и какие-то болезни. Вот эти группы деревьев, большие группы, они просто рвут пути миграции, болезней и вредителей. Ну, конкретный пример. Внизу в долине, в городе, самшитовая огневка съела фактически все самшиты. Ну, немцы оказались к этому не готовы, они ничем свои кусты не обрабатывали. Здесь у меня на участке укорененные черенки самшита прекрасно себя чувствуют и развиваются. Я думаю, это благодаря тому, что этот участок окружен лесом, и вот этой самой самшитовой огневке, вредителю этому, очень сложно ориентироваться и очень сложно здесь добираться с одного участка на другой. Хотя, конечно, здесь можно встретить проблемы. В этом лесу, особенно летом, когда зеленая листва, очень хорошо видны группы мертвых деревьев. Это ели. Ели, которые здесь поражаются каким-то стволовым вредителем. Это действительно здесь большая проблема. Причем это не какие-то огромные массивы ели. Это одиночные деревья или группки деревьев. Все-таки вредитель находит путь среди других пород именно к елям. Поэтому, конечно, окружение участка лесом – это не панацея, но тем не менее проблема с болезнями и вредителями, на мой взгляд, существенно уменьшается. Еще одна, на мой взгляд, очень важная отличительная черта вот такого сада. Ну, коль скоро мы говорим про сад, мы, естественно, должны понимать, что в нем должны быть какие-то съедобные культуры, плодовые и ягодные. Так вот, в отличие от наших украинских садов, где высаживается монокультура, ну, скажем, 10 деревьев яблони высажены рядами. Естественно, при такой посадке болезни и вредители шагают буквально как по рельсам, от одного дерева к другому. Здесь такого нет. Здесь каждая такая съедобная культура высажена фактически в единичном экземпляре. Ну, давайте я перечислю, что здесь съедобного растет. Инжир, слива, алыча, каштан, каштан съедобный я имею в виду, виноград, ирга, лещина, вроде бы ничего не забыл, айва. Были еще крыжовник и смородина. Но когда я приехал сюда, они уже были настолько старыми, настолько запущенными, что было принято решение их просто удалить. Возможно, я подсажу что-нибудь им на замену. На мой взгляд, еще одно принципиальное отличие украинского сада от вот этого немецкого сада. Здесь никто ничего не удобряет. Никто не носит весной мешки с какими-то азотными удобрениями. В результате нет каких-то жирующих побегов, нежных побегов, которые тут же облепляет тля. Вот тли я здесь вообще в принципе не видел. Здесь, в этом саду, никто не сгребает и не вывозит тачками опавшую листву. Ну, с дорожек разве что. Вот где она упала, там она и лежит. Упали веточки, сучки какие-то, так они и лежат. Это создает своеобразную естественную мульчу. Естественно, корням этих растений, которые тут растут, под слоем такой мульчи гораздо лучше. Вот это, кажется, бардак, да? Накиданная куча веток. Да, это срезанные ветки, где-то упавшие ветки, но именно вот в таких кучах часто и селятся полезные насекомые, птицы какие-то мелкие, которые охотятся на всяких вредителей и работают гораздо лучше, чем химия.
Поэтому это не парк какой-то, это сад. Здесь не нужно поддерживать какую-то идеальную чистоту, как, между прочим, принято в наших украинских садах. Вычищать, выскабливать буквально до голой земли. Здесь этого, конечно, не делается. И мне кажется, это еще один плюс для этого сада. В этом саду плодовые культуры посажены под сенью леса, в полутени. Что это дает? Естественно, почва не перегревается, листья не горят. Дерево плодовое испытывает гораздо меньше стресса. Да, все мы знаем, чем больше света, чем больше солнца, тем лучше урожай. Но здесь за урожаем не гонятся. Более того, здесь выращивают не какие-то рекордные сорта плодовых культур. Самые обычные. Слива, алыча, айва. Они не крупные пускай, не рекордные. Но тем не менее здоровые и без всяких болезней. Философия сада немножко другая. Не нужны мощные, большие урожаи. Нужно, чтобы меньше было хлопот с этим урожаем. Конечно, очень важно здесь сказать про разреженную посадку. Вот вроде бы Германия, дождей много, должно быть сыро, грибковое заболевание нету. Ну, участок позволяет, участок большой, и деревья посажены, в общем-то, с расстоянием друг от друга. Хорошо продуваются воздухом. И опять же, грибковых болезней на них нет. Ну вот смотрите, айва. Многие в Украине жалуются, что сейчас это стало довольно проблемным растением. Плоды начинают загнивать, не достигнув зрелости. Здесь этого нет. Да, они пусть не супер крупные какие-то, но тем не менее они чистые и здоровые. Будем их скоро собирать и варить варенье. Теперь, что касается нашей любимой обрезки плодовых культур. Здесь она проводится минимальная, ну фактически санитарная. Удаляются какие-то сухие, засохшие, поломанные ветки. Иногда удаляю ветку, конечно, которая, на мой взгляд, растет не туда, куда нужно. Вот я рассказывал в видео про сливу, когда снимал, что собираюсь ее понизить немножко, потому что она очень высокая выросла, из-за крутого склона собирать урожай на ней фактически невозможно. Я хочу ее немножко опустить. Конечно, приходится удалять ветки растений из леса, которые затеняют культурные растения. Если оставить лес без обрезки, ну, в конце концов, он поглотит наши культурные растения. Поэтому ветки, которые растут в направлении культурных растений, которые затеняют их, приходится все-таки иногда удалять. Вот такая минимальная обрезка плодовых культур приводит к тому, что растение гораздо меньше в ответ гонит молодой новой поросли. Вот эта молодая новая поросль – это просто лакомые части, приманка хорошая для всяких насекомых-вредителей, ну типа тли, или для каких-то грибковых заболеваний. Теперь про поливы. Здесь никто ничего не поливает. И не надо думать, что потому что это Германия, здесь много дождей. Я уже рассказывал про специфический грунт этого участка. Здесь очень крутой склон, глина и камни. Даже после самых сильных дождей эта земля очень быстро высыхает. Земля просто стекает под действием силы тяжести с этого склона. И эта глина с камнями превращается фактически в единый камень. И тем не менее растения прекрасно растут и живут без всяких поливов. Но, как я заметил и здесь в этом доме, и в других частных домах, обязательно возле дома под водостоками стоят бочки для сбора дождевой воды. И вот как раз эту дождевую воду я и использую для полива растений, которые выращиваю в контейнерах, ну и которые растут декоративно непосредственно во входной зоне, там, где надо их все-таки иногда поливать. Часть урожая мы отдаем насекомым, мы отдаем птицам. Почему так происходит? Меня это удивляло в Германии. Люди как-то, в общем, не особо собирают здесь урожаи, даже выращивая какие-то культурные, съедобные, вполне хорошие, вкусные растения. Считается, что нужно отдать что-то, чтобы иметь меньше хлопот. Понимая и помня о том, что вот эти самые птицы, эти самые насекомые, эти самые животные, может быть, даже, они поддерживают ваш сад в здоровом состоянии. Конечно, не нужно думать, что в этом саду совсем нет проблем. Они есть. Есть такое растение, как ежевика, которое агрессор, которое постоянно захватывает здесь куски территории, с которым приходится бороться. Но с другой стороны, ведь эта самая ежевика очень хорошо прикрывает землю от палящего солнца. Ее корни удерживают склон от сползания земли туда вниз. И опять же в зарослях ежевики отлично себя чувствуют всякие насекомые полезные и птицы, которые поддерживают чистоту нашего сада. Поэтому для вот такого растения-агрессора я поставил жесткие рамки. Здесь она может расти, а здесь она расти не может. Вторая большая проблема – это слизни. Ну, климат влажный, слизней здесь достаточно много. Но заметьте, ведь слизни не портят, скажем, крупные растения какие-то. Они портят, как правило, контейнерные культуры. Ну, бороться с ними можно. Но
гораздо проще защитить эти контейнерные культуры от этих слизней, приподняв их как-то, ежедневно осматривая, в общем, с минимальными какими-то затратами труда, ну и тем более химии. Ну вот я рассказал, как устроен этот немецкий сад и чем он отличается от наших украинских, ну, по крайней мере, тех, которые видел я. Я, честно скажу, вот такие сады, окруженные лесом, ну, в Украине как-то не встречал. Но все же, если пофантазировать и представить в условиях Украины, можно ли с нуля создать вот такой сад со всеми теми преимуществами, про которые я рассказал? Наверное, я бы начал с того, что высадил бы живые изгороди. Но если нет леса вокруг, надо создать живые изгороди вдоль границ участка. Но создавать их не из одной какой-то культуры, а из разных. Чем больше культур, тем лучше. Что, собственно говоря, я и делал когда-то на своем участке в Запорожье. Я высаживал живые изгороди из глядичи, из кизила, из туи, из сосен, из павловни. В общем, разные деревья пытался для этого дела использовать. Второе. Я бы, наверное, высадил плодовые культуры тоже где-то вдоль вот этих самых границ, чтобы они находились под тенью вот этой вот живой изгороди. И опять же, высаживал бы не какую-то одну культуру, да, несколько штук яблони, нет. Я бы нашел какие-то сорта, которые устойчивы в данном регионе, и высадил бы одну яблоню, одну сливу, одну черешню, один персик, одну вишню, ну и так далее. Мне бы этого урожая для потребления собственного вполне хватило бы. Но при этом у меня была бы хоть какая-то надежда, что эти растения будут здоровыми и урожай будут давать постоянно и стабильно. Конечно, я бы отказался от перекопки почвы. Наоборот, всю опавшую листву, всю скошенную траву я оставлял бы на земле под своими растениями. Наверное, я бы отказался от химических обработок, особенно профилактических, которые мы делаем крепкими растворами. Ну, не секрет, что убивая что-то вредное, болезни, там, вредителей, мы тем самым убиваем и полезное в своем саду. Наверное, я бы отказался от каких-то турбоудобрений, особенно весенних, с азотом, которые заставляют наши растения гнать молодую поросль, которая является просто приманкой, опять же, для тех же самых болезней и вредителей. Наверное, я подсаживал бы растения в сад постепенно, по паре штук в год, в сезон, и наблюдал бы, принимает моя вот эта создаваемая экосистема их или отвергает. И на основании этого делал бы выводы. В общем, делал бы все постепенно, плавно, наблюдал бы. Ну и самое главное, я бы принял мысль, что для меня не важен урожай, вернее, важен, конечно, но не важно его количество, не важна его рекордность, не важна крупность этих плодов. Для меня важно, чтобы этот урожай был, и чтобы при этом я оставался спокойным, а сад мой работал как единая, не требуя никакого вмешательства система. Ну вот такое немного затянутое видео сегодня получилось. Я ни в коем случае никого не агитирую, не пытаюсь в чем-то убедить. Каждый садовник на своем участке сам решает, для чего ему сад. Кому-то действительно нужны большие урожаи, крупных, красивых плодов, а кто-то готов довольствоваться малым, но при этом чувствовать себя счастливым. В сегодняшнем видео я попытался ответить на два вопроса. Первый вопрос. Покажите участок, на котором вы сейчас живете. Ну, надеюсь, немножко показал. Второй вопрос. Чем немецкий сад отличается от украинского сада? Ну, надеюсь, тоже в общих чертах я на этот вопрос вам сегодня ответил. Ну, у меня на сегодня все. Спасибо, что смотрели. Увидимся.